державного значения. Да. Донецк. Днепропетровск. Днепропетровск. Да. Боже, сколько лавток. Як на телеге. Можно было за все украденные деньги, можно было 10 дорог таких построить. Ну, позавчера, по-моему, я читал. Уряд Тимошенко Тысячу километров дорог uh -huh. овощ что-то 400-450 километров. Uh -huh. Потрах 0 ноль, да? Куля в лоба и Побережка ноль. Побережка ноль. нічого ничего не збудували. Вообще нічого. Ага. Только там рассказы про реформы и про все. Ну, и вот мы едем. Мол, дорога. Это надо ехать, что снимать, вот ты, ты так вот не ты почувствуешь. Тоже. Та сама, та сама трасса. Донец Днепропетровский. Боже мой, это надо проехаться. Чтобы это ощутить, всю прелесть. Это Ой, боже мой, слушай, это... ужас. Мы-то ну Мы это... Это... Мы это... просто слив, слив, слив нема. Но... Не, понимаешь, вот, оно вот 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 трусится. Вот, вот. Ну, понятно, да. Вот Нет, туда ну, вот. вот подожди, подожди, ну я не могу опять, наверное, я сбила. Это вот сюда трусится. Да ну, рука случайно. да? да? Ну, Трасса. Да, с не, ну если верховным, если законы Украины подписывает Даун, ну как можно? Ну да, ну, да он подписывается справкой. правкой. Как, о чём можно <сíck> говорить? <сíck> не, ну с ну, дауном да, это все разумеется. А этим Дауном уже шкирует э, Петух Липецкий. Да. Яких все, все, что на дороге выделяется, он все закрадает. Ты представляешь, да, это же И рассказывают, да. мы там дорогу, там ямковый ремонт забабахал, и мы вот можете летать там сейчас, где скорость Кабанчик винницкий там, мордяка его... Мордяка уже никуда не влазит. В, в радостных посмешках. Вот. Я вам показал, как Треба керувати. Да, да, да. Приїдь сюди, скотина, подивись, як ти як ти показав тверівка. Ну, я в Германії їздив. Ну село забите, ну як забите, по німецьких мірках забите там десь. Чур знает Дэвид вид автобанов, там все ну то там вообще там там можно 200 км в час ехать по этих дорогах немецких а что уже это такое боже мой это да что же это такое О, боже ужас. Петя мы тут не проедем точно а сейчас вот туда он поедет глянь что творится А че мы сюда поехали? Может, надо было да куда? другой дорогой Одна дорога, як, ну, я, я, я к чему сюда поехали? поехали. А куда ехать? Не, ну как там можно было? Да як, не як, одна дорога. Мы тут, мы тут постоянно же едем, ездим. Это я, другая мы улица, мы как-то в а прошлый раз... Да я улица, это, это, это трасса. Трасса? Ай! Все, уже грохнулись чем-то. Петя, может вон... Потом. Нет, подожди, там нельзя. Давай подожди, пока эти проедут. Тихо да, ты не кричи, Да, у тебя, наверное, как воспоминания вот этой всей поездочки, ты сразу же вот эту дорогу вспоминаешь. Как же ее проехать? Ты что за город? Павлоград? Да не, Павлоград что-то. Это просто свой. Ну так через него проходит. Да, да, э -э -э да, да. Трасса державного да. значения. Вот давай молча снимать, чтобы запустить это. Хотя уже бесполезно запускать. Он тоже черкнулся. Ага. Слышно было. Ага. И все молчат, слышишь, ездят все, ездят. Так а что они скажут? Я не знаю, ну, я что не, не знаю. Они, они на наступных выборах пройдут и снова оборудуют тех же самых. Заблокировать дорогу какую-нибудь. И выберут тех же самых, тех же, Петя. А те будут смеяться, продолжать. баранов не за, за, всю историю людства. Да. Голосовать за тех, кто, кто, кто тебя грабует, кто тебя убивает, кто, кто тебя вордует. Ну, это кошмар.